годовщины со дня рождения основоположника научного коммунизма, величайшего революционера и ученого Карла Маркса. Он родился в 1818 году в городе Трири, прожил 64 года, на 65-м году скончался в Лондоне в 1883 году. По мнению радиостанции BBC, он является человеком тысячелетия, второго тысячелетия. А библиотека Конгресса Соединенных Штатов отметила, что о Карле Марксе написано больше, чем о любом другом человеке на нашей планете. Карл Маркс известен тем, что он был не только философ, он был социологом, экономистом, писателем, поэтом, политическим журналистом, лингвистом, общественным деятелем и даже историком. Вот. Наиболее известные его труды – это «Манифест коммунистической партии» 1848 год и «Капитал. Критика политической экономии» 1867 и до конца дней он работал над ним. Политическая и философская мысль Маркса оказала огромное влияние на последующую интеллектуальную, экономическую и политическую историю человечества. Возникло учение марксизм. Маркс является одной из самых влиятельных фигур в истории человечества. А его работы как превозносили его сторонники, так и критиковали его противники. На основе работ Маркса появились следующие направления. Философия – это диалектический материализм. В социально-гуманитарных науках – это исторический материализм. В экономике – это дополнение трудовой теории стоимости представлениями о товаре рабочая сила и прибавочной стоимости. И в социальной практике и современных социально-экономических науках, значит, это научный коммунизм и теория классовой борьбы. Многие политические партии во всем мире модифицировали или адаптировали учение Маркса. Ну, например, у нас Владимир Ильич Ленин. Ну, считается, что Владимир Ильич Ленин, как говорится, применив марксизм, это называется русифицированный марксизм в нашей стране. Теперь я коротко немножко скажу, как Маркс отзывался о религии. Религия, он говорил, что это своеобразная форма отражения бытия. Всякая религия возникает как отражение действительности и противостоит против нее. И как протест против нее. Социальными корнями религии, считал он, в условиях классовой борьбы, классового строя, капитализма, религия в условиях классового общества защищает интересы господствующих классов, оправдывая все формы эксплуатации и угнетения. Я хочу еще раз всех поздравить со днем рождения замечательного человека и гражданина. Он был гражданином мира. И пожелать всем успехов в борьбе за дело Маркса, Энгельса, Ленина. И призываю изучать его биографию и его труды. Слово предоставляется второму секретарю Якутского райискома КПРФ Вячеславу Семеновичу Куличкину. Уважаемые товарищи, сегодня также мы отмечаем День советской печати. Это праздник, дань уважения нашим журналистам, нашим людям, которые занимались печатью. Печать и газета, они для советского человека в целом и для народа являлась тем источником информации, которые людей вдохновляли на труд, на победу. Наши журналисты, которые непосредственно писали, они всегда были в авангарде, в борьбе, они были и в труде в авангарде, и они писали о человеке главного труда. Соответственно, вся советская система власти, вся политика советской власти, начиная образования, по которому объявил Ленин, тем, что она всегда восставляла и поддерживала человека труда. Соответственно, мы сегодня, отмечая этот праздник, поздравляем всех советских журналистов, всех патриотов, журналистов нашей многонациональной республики, нашей России. Пожелаем им всем крепкого здоровья, успехов в работе, борьбе за Россию, за народовластие. Мы помним, мы должны чтить и помнить наши истории, наши традиции. Мы помним
как лихие 90-е был образован наш газета «Коммунист», наше региональное отделение, основателем которого был Великий Григорий Хлопков. Мы помним всех тех, кто был на заре становления вот нашей газеты «Коммунист», которые писали, работали, наши ребята. Мы чтим всех и уважаем. И любим. Еще раз всех поздравляю этим замечательным праздником, Днем Печати, и успеха нашей общей борьбе за Россию, за социализм, за равноправие. С праздником! Так, дорогие товарищи, вот ежегодно в день советской печати, день выхода газеты «Правда» 1912 года, мы присуждаем звание лауреата премии Филиппа Гавриловича Хлопкова нашему одному из активных журналистов, публицистов и так далее. В этом году решением комиссии редколлегии значит, звание лауреата премии Охлопкова присуждено первому секретарю Якутского райискома КПРФ Виктору Николаевичу Губареву. Мы хотим поздравить его с этим званием и пожелать дальнейших успехов ему на этом поприще. Ну и завершая митинг, я должен сказать, что мы, конечно, должны всегда помнить о наших основоположниках, о Карле Марксе, о Фридрихе Энгельсе, о Владимире Ленине и продолжать их, развивать их учение, потому что они об этом говорили, так? И развивать практику, не только теорию, но и практику. То есть в наших условиях это надо добиваться возвращения советской власти, советского обновленного государства и народовластия. И я хочу сказать, что впереди у нас еще большой праздник Великой Победы, на который мы также примем активное участие. Итак, завершаем еще раз поздравить вас с замечательной датой и пожелать всем успехов в борьбе за права трудового народа. Митинг завершаем, но борьба продолжается. Ура, товарищи! Ура! Ура!